Все, друзья, завели мы нашего Бамблби на газу. Заводится на газу и на бензине. Все хорошо, все вроде бы работает. Делаем, короче, тестовый заезд. Сейчас мы немножко прокатимся, короче, и посмотрим, как он в ходу, как на поворотах и все остальное. Поехали. Все, друзья, выезжаем, короче. Первую вмыкнули, поехали. На газульке едем. Вторая скорость. Проверка тормозов. Тормоза. Что-то работает, но говно. Погнали далее. Тест-драйв, ёпты. Все, короче, едем обратно. Ребятки, давайте-ка, наверное, мы сейчас слаунчуем. Поехали. Пойдет. Нормально. Нихера, короче, колыхает вовсю. Все, короче. Тест-драйв удался. Бочком, наверное, мы поедем чуть позже. Потому что, ну как бы так, одной рукой рулить, ребят, реально неудобно что-то. Потом, короче, подъедем где-нибудь к нормальному местяку и зарулим. Видосик нормальный. Все. Короче, все, друзья. Приехали. В общем, промчались мы на маспидончике. Все нормально работает. Как мы прыгали там, блин, у нас даже не открылся капот. А он у нас открытый. Все нормально, габаритики у нас работают. Да, и сзади тоже. Все отлично. Все, в общем. Катаемся. И наслаждаемся. Что-то какого-то хера не горит здесь лампочка на фаре. Тут горит нормально. Все, короче, вот он на газу тупо работает. Как бы вот так. Хопа. Все в порядке. Тут, короче, приборка показывает что-то какие-то вообще показатели интересные.
непонятно о чем. Ну ладно, до приборки доберемся. До датчиков доберемся. Музычка работает, там все в порядке. Коробочка, в принципе, ну, я еще не могу сказать. Коробочка работает. Пока мы ланчували, только что с вами увидели, да, как долбанули, там, вторая скорость я врубил нормально, там у нас под себя гребла. Движочек хорошо работает тоже. В общем, все, друзья. Короче, от вас жесткий лайк по любасу. И, короче, поехали кататься. Все, всем пока.